Давайте мы откроем Исход 15 главу. Исход 15 главу. Народ израильский вышел из Египта, и он видел чудеса и знамения, которые Бог сотворил при выходе их из Египта. Он видел чудеса и знамения, которые он производил над Египтом, страной, империей, которая была просто погружена в идолопоклонство, и Бог просто осуществил казни над каждым божеством, верховным божеством Египта. И самым последним божеством был сам фараон. И мы знаем просто, как умерли первенцы. Бог просто осудил это. И народ израильский, он видел все эти казни, включая болезни, которые происходили там. И вы знаете, они так побаивались Господа и думали: Господь, это может быть и с нами. Ты Бог всемогущий, может что-то и с нами произойти. И я верю, что Господь видел эти всякие моменты. Такой, знаете, есть Божий страх, есть не Божий страх. И Господь в 15 главе, 26 стих, Он просто сказал своему народу, что Он заключает с ними завет. Всякий раз, когда Библия в Ветхом Завете упоминает имя Иегова, это говорит о заветных отношениях с Богом. Бог всякий раз, когда Он открывал себя, кем Он является, Он всегда, заключая какие-то заветные отношения с народом, Он всегда называл себя Иегова. Иегова. Поэтому мы читаем: «И сказал: если ты будешь слушаться гласа Господа Бога твоего и делать угодное пред очами Его, и внимать заповедям Его, и соблюдать все уставы Его, то не наведу на тебя ни одной из болезней, которые навел я на Египет. Ибо я Господь целитель твой». В оригинале Иегова Рафа. Иегова Рафа. Яхве. Иегова. Буквально Иегова означает «я есть» или «вечно существующий». Вечно существующий. И Рафа переводится или как трактуется как целитель, врачеватель, а также ремонтировать, исправлять и восстанавливать. Я рад, что у нас есть Бог, который может восстановить нас, исцелить, отремонтировать, если что-то сломано, и врачевать нас, и исцелять нас. Аллилуйя. Надеюсь, вы тоже рады этому. И он заключил завет. И он сказал: я заключаю завет с вами. Не бойтесь, я Иегова Рафа. И вы знаете, у каждого завета есть условия. Есть условия, да? И он говорит: я обязуюсь, чтобы вы жили в божественном здоровье. При условии, если ты будешь слушаться голоса Господа, Бога твоего, делать угодное пред очами Его и соблюдать все уставы Его, то не наведу ни одной из болезней, которые навел я на Египет, ибо я Господь, целитель твой». Исход 23 глава не так далеко. Здесь Господь продолжает говорить и утверждать. И я прочитаю 25-26 стих. «Служите Господу, Богу вашему, и Он благословит хлеб твой и воду твою, и отвращу от вас болезни». То есть отвращу от вас болезни. Желание и воля Бога отвратить, удалить от нас болезни. Когда болезни удалены, их просто нет. И Бог говорит: я желаю удалить от вас болезни. И 26 стих. «Не будет преждевременно рождающих и бесплодных в земле твоей, число дней твоих сделаю
полными. И вы знаете, число дней твоих сделаю полными, значение и смысл этого – дожить до старости по библейским канонам. Это исключает преждевременную смерть в раннем возрасте и в среднем возрасте. Давайте мы откроем 102-й Псалом. 102-й Псалом. 2-3 стих. «Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои и исцеляет все недуги твои». Бог исцеляет все болезни. Нет такой болезни, нет такого диагноза, который Бог не имеет силы и власти избавить нас. Аллилуйя. Исцеление включено в подарочный пакет спасения. Он прощает все беззакония, Он прощает все наши грехи и исцеляет все наши болезни. Аминь. Кстати, слово «спасение» на греческом звучит или как «соза» и буквально переводится как «спасать», «исцелять» и «освобождать». Поэтому мы не можем отделить исцеление от спасения. Мы не можем, это просто входит, это идет следом. Чтобы переживать исцеляющую силу Бога в своей жизни, важно иметь, по моему мнению, откровение или понимание двух вещей всего лишь. Двух вещей. Первое из них, мы уже говорили, это быть утвержденным в своем сердце, что воля Бога – это исцелять. Он желает исцелять всех и всегда. Мы должны быть утверждены в этом, что Бог желает исцелять всех и всегда. Точно так же, как Он желает спасать всех и всегда. И если мы соглашаемся, что исцеление входит в спасение, а это говорит Слово Божье, то точно так же, как мы верим, что Бог желает спасать всех и всегда, мы должны верить, что Бог желает точно так же исцелять всех и всегда. Это первое, в чем мы должны быть утверждены. Второе – это способность принимать исцеление через веру. Это то, где мы можем, и больше всего христиане страдают в этом. Они могут быть утверждены в том, что Бог желает их исцелить, но не понимают, как действует процесс исцеления или освобождения. И когда они не понимают, они не способны принять. За них молятся, вот оно спасение есть, вот оно исцеление дается, но ты не можешь принять его. Ты не знаешь, как это сделать. Ты не знаешь, как работает этот процесс. Кто из вас понимает, что не сразу происходит исцеление? В большинстве случаев исцеление – это процесс. Вы понимаете? Исцеление – это процесс. Есть чудо, а есть исцеление. И между ними есть разница. Исцеление – это медленное чудо. Чудо – это быстрое исцеление. В служении Иисуса было и то, и другое. Вы понимаете? В служении Иисуса присутствовало и то, и другое. Есть исцеление, а есть чудеса. Это не одно и то же. И очень важно, чтобы мы понимали, нам хочется видеть и переживать моментальные чудеса. Так ведь? Но Бог говорит, что есть процесс исцеления.
И этот процесс исцеления очень важен, потому что в процессе исцеления Бог желает, чтобы что-то произвелось в нашем сердце. И мы будем говорить сегодня больше об этом. Больше об этом. Как пример, вы помните 10 прокаженных. Они шли за Иисусом Христом и кричали: «Иисус, сын Давидов, помилуй нас». И Иисус сказал: «Идите, покажитесь священнику». И по иудейским законам они должны были пойти, и священник должен освидетельствовать, что проказа сошла. Мы не знаем, на каком расстоянии был этот священник, мы не знаем, но Библия говорит, что они пошли, то есть они не сразу пережили чудо. Пока они шли, сколько они шли? День, 3 часа. Сколько, мы не знаем. Но Библия говорит, пока они дошли до священника, они были исцелены. Помните, да? То есть это был процесс. Они не сразу получили свое чудо исцеления. То есть исцеление – это процесс, а чудо – это моментальное исцеление. Окей? Чтобы мы просто понимали это, потому что некоторые расстраиваются и пропускают свое чудо исцеления. Мы поговорим сегодня о способности принимать исцеление. Но вначале я хотел бы, чтобы мы посмотрели на Евреям 12 главу. Евреям 12 глава, и мы прочитаем 2 стих и акцентируемся на второй половине стиха. И здесь вот что говорится. «Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса». То есть не на второй, на первой части стиха. «Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегший посрамление, и воссел одесную престола Божия». Взирая на начальника и совершителя веры Иисуса. Другими словами, взирая на Иисуса. Запомните это. Взирая на Иисуса. А теперь откроем историю, друзья. История, которая нам прольет много-много хороших вещей. Эта история записана в Числах, 21 глава. Числа, 21 глава. И мы прочитаем то, что происходило с народом израильским. И вы знаете, что в Новом Завете апостол Павел говорит, что все, что написано в Ветхом Завете, для нас это как что? Образы, напоминания нам. То есть мы можем учиться. Это действительно то, что дает нам, проливает свет и может помочь нам, как ходить нам сегодня. И мы прочитаем с 4 стиха. «От горы Ор отправились они путем Черного моря, чтобы миновать землю Едома. И стал малодушествовать народ на пути». И стал малодушествовать народ. Это важно просто. Что-то произошло внутри, в душе людей. Они путешествуют, они странствуют. Не было воды, Бог дал им воду из скалы. Не было пищи, Бог дал им пищи. Да? Манну дал он. Помните, да? Вот. И смотрите, 5 стих. «И говорил народ против Бога и против Моисея». И говорил народ против Бога и против Моисея: «Зачем вывели вы нас из Египта? Чтобы умереть нам в пустыне? Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивила эта негодная пища». Вы понимаете, как быстро люди могут забывать добро? 430 лет они были в рабстве,
И Библия говорит, если вы помните, «И возопил народ к Богу». Они уже не могли терпеть, и они просто вопили. И Библия говорит, Бог услышал их и послал Моисея. Моисей тот человек, который вывел их. Вы помните, когда они перешли Черное море, когда они видели чудеса и знамения, Мариам с женщинами взяла, с тимпанами, они начали водить хоровод, они радовались, они просто славили Бога чудесно, они благодарили Бога за Моисея. Моисею говорили, Моисей, спасибо, ты муж Божий, сильный, помазанный, как чудесно, что ты послушен Богу, ты ведешь нас. Так все чудесно было, правильно? Как мнение людей меняется. Вчера ты пел дифирамбы, поклонялся и прославлял Бога, потому что проблема разрешилась. Тут ты вошел в тесные обстоятельства. Или же, знаете, по-другому. Знаете, Писание говорит, что народ стал малодушествовать на пути. Знаете, есть определенная усталость. Кто из вас, я так называю это, есть душевная и духовная усталость? Кто из вас понимает, что это такое? Это когда ты молишься, ничего не происходит. Когда ты веришь, ничего не происходит, ничего не меняется. Вы понимаете? И это очень важный вопрос, что я буду, как я буду вести, что я буду говорить, как я буду вести себя и что я буду говорить в этот момент, когда моя душа устала верить, мой дух устал верить, душа начинает сомневаться. Знаете, в притчах есть, притчи 13:12, есть местописание, там написано, надежда, которая долго не сбывается, она томит сердце. Томится сердце. И вот когда твое сердце томится, очень быть внимательным, что ты говоришь. Вы понимаете? Нужно быть очень внимательным, что ты говоришь. И они начали говорить. Депрессия пришла, уныние пришло. И что поднялся? Ропот поднялся на Бога и на Моисея. Зачем вы вывели нас из Египта? Ребята, так вы же просили. Вы же молились вам помочь. И я, Господь, послал вам Моисея. И он вывел вас. Вы привели нас в пустыню, чтобы мы умерли от голода. И вообще нам опротивила эта пища. Знаете, о чем они сказали, что им противно стала пища? О манне. Они забыли, что манна – это вообще-то чудо было Божье. Чудо, которое помогло им остаться в живых. Потому что это действительно чудо. Тебе не нужно ходить на работу. И кушать в избытке. Более того, чтобы ты выходные нормально проводил, в пятницу двойную норму этой манны было. И вначале они радовались и говорили, вкус этой манны, вау, супер вообще. Лепешки можно делать, то можно делать из этой манны, все. Они радовались. Но потом, вы понимаете, люди привыкают к чудесам. Люди привыкают к Божьему благоволению, к Божьему благословению. Они забывают это. И то, что дало им жизнь, поймите, в пустыне не было Макдональдса и не было супермаркетов. Они не могли нигде купить пищи, ничего не было. Бог позаботился, чтобы они не умерли. И они вдруг начали бросать эти вещи и говорить, нам опротивила нашей душе эта пища. То, что Бог являл чудо, они начали пренебрегать и начали просто говорить, да разве это чудо? Вы понимаете, то, что может происходить в нашей жизни,
Бог являет какие-то чудеса, мы их не ценим. Мы привыкаем, мы уже не благодарим. Давид говорит: благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех Его благодеяний. Вы понимаете, у нас способность удивительная забыть о том, что люди когда-то молились за нас, которые помогли нам советом, через которых Бог действовал, и мы получили исцеление, спасение получили. И тогда мы были счастливы, мы говорили: ой, спасибо тебе, брат, спасибо тебе, сестра, спасибо тебе, пастор. Но проходит время, да, что-то они такие, да, и они начинают все. Послушайте, будьте благодарны людям, которые делали добро в вашей жизни. Вы даже себе представить не можете, вы просто чудо, которое Бог приготовил для вас, вы на нем ставите сами крест. Вы понимаете? Эти ребята, которые там ходили, народ, знаете, они просто начали роптать на Моисея и начали роптать на Бога. И говорили: нам душе опротивило вообще. Что это за манна вообще? Они бы умерли там. Они бы умерли там. И знаете, реакция Бога была очень интересная. 6 стих. Знаете, какая? «И послал Господь на народ ядовитых змеев, которые жалили народ, и умерло множество народа из сынов Израилевых». Друзья, кто из вас понимает, что эти змеи, и там не только змеи были и скорпионы, они всегда были там? Они были всегда. Просто мы иногда не замечаем, что вокруг нас есть определенная зона Божьей защиты. Кто из вас понимает, что земля – это опасное место жительства? Вокруг куча всего разных сумасшедших людей, разные стихийные бедствия, разные люди ездят на машине, разные кирпичи могут падать, деревья могут падать. У нас тем более просто война сегодня. То есть земля вообще опасное место для жительства. Какие-то постоянно есть вещи, которые могут угрожать нашей жизни и нашему здоровью, правильно? Вот эти ребята, которые начали роптать там в пустыне, они не заметили, что невидимая ограда стояла вокруг их стана. До тех пор, пока они не роптали, не возмущались, Бог просто оградил. Помните, когда сатана однажды сказал Богу об Иове: не ты ли кругом оградил его, и дом его, и все, что у него? Иов даже не знал этого. Но Бог просто видел благочестие Иова, просто оградил его от действия всякого зла. Вы понимаете? Друзья, мы должны быть благодарны, что Бог от чего-то нас хранит каждый день. И мы этого не видим и не знаем. Вы понимаете? Мы не видим и не знаем, но есть вещи, где Бог просто отвел нас. Поэтому я каждое утро говорю: Господь, спасибо Тебе за безопасность в этом дне. Спасибо Тебе, что Ты будешь хранить меня в этом дне. Вы понимаете? «И умерло множество народа из сынов Израилевых. Занавес поднялся, и тысячи ядовитых змей и скорпионов просто наполнили стан израильский». И Библия говорит, они начали жалить. Они были везде. Они начали жалить. Я хочу, чтобы вы включили воображение свое. Вы сидите сейчас спокойно и тихо. Если бы сюда запустить пару сотен ядовитых змей, если бы запустить, я просто хочу, чтобы вы просто поняли, что на самом деле начало происходить, когда 3 миллиона людей, сотни тысяч змей и скорпионов начало просто ползать везде по палаткам. И поймите, там есть дети.
Представляете, как просто, переживают, в каком напряге были родители за своих детей. Никто не мог гарантировать безопасность никому, ничего. Просто это начало входить в стан. Более того, то там крики, вопли, агония от яда. Люди начинают умирать. Просто в палатках, возле палатков лежат трупы. Десятки, Библия говорит, сотни, тысячи, потому что там написано множество из народа израильского умерло. Крики, плач. Я хочу, чтобы вы поняли в ситуации, которая происходила. Это не просто так, мы читаем и все. Друзья, они прибежали сразу к Моисею. Поймите, там не просто так это все происходило. У них же там прикованные ослы были, верблюды и все. Знаете, когда просто начинается паника, когда ты начинаешь все. Что делают животные, когда люди в панике? Это передается им. Они начинают паниковать, они начинают срываться, бежать куда-то, по пути сметая все на пути своем. Людей, палатки переворачивая, огонь, пожар. Можете себе представить хаос, который там был? Хаос, шум, который был. Тут смерти, тут ты боишься за своих детей, быстро собрал их. Тут, Боже, что началось там? Вы здесь со мной? Это не одна змея. Сестра говорит, тут одну запусти, и сразу движение бы началось тут. Правильно? То есть вы представляете, тут было бы движение, ребята. Тут был шум, тут были крики, вопли начали. Истерика бы началась. Вы бы все, кто спит, проснулись бы. Вы понимаете? Рванули бы отсюда, куда очи бачить, да? А куда ты рванешь, если тоже лежат, то там. Просто поймите, эти змеи, они ползают везде. Они ползают, куда ты просто. Я хочу, чтобы вы просто представили картину, что на самом деле происходило там, после того, как они начали роптать. Мы иногда бываем настолько неблагодарны Богу за все, что Он делал в нашей жизни, от чего Он хранил, от чего мы даже не знаем. И смотрите, «И пришел народ к Моисею и сказал, согрешили мы, что говорили против Господа и против тебя. Помолись, чтобы Он удалил от нас змеев». И Моисей бы сказал, нет, ребята, расхлебывайте сами, нечего было на меня гнать. Но Моисей был самым кратчайшим человеком на земле и смиренным. Милость проявил. Аллилуйя. Слава Богу за таких служителей. Понимаете? Его неоднократно ходили эти ребята побить камнями вообще-то. И тут они прибежали, помолись о нас Господу. И написано, и помолился Моисей Господу. И вы знаете, что Господь? И сказал Господь Моисею, сделай себе змея и выставь его на знамя. И ужаленный, взглянув на него, останется жив. Здесь очень интересная игра слов. Я буду придерживаться оригинальных текстов, потому что слово «взглянув» имеет значение с ожиданием и фокусируясь. С ожиданием и фокусируясь. Это очень важный момент, друзья. И многие христиане пропускают этот момент. И умирают от своих болезней, и им наносится большой ущерб, когда они пропускают этот духовный момент веры. Это очень важно. Ужаленный, взглянув с ожиданием, фокусируясь на этого змея, останется жив. Вы скажете, так это ж понятно. Друзья, когда мы говорим об ожидании, а теперь представьте, змеи везде, хаос.
Вы сами в истерике, потому что вы поддаетесь. А вам в это время нужно не обращать внимания на то, что ползает под ногами. Вам не надо просто смотреть. Он говорит, подними глаза и смотри на знамя, на котором змей. И смотри до тех пор, пока ты не получишь избавление, когда тебя ужалил змей или скорпион, и твоя кровь начинает загустевать, и начинает сжимать твои легкие, и дыхание начинает, и ты запах смерти и вкус смерти подходит, и у тебя начинает отказывать разум, а Бог говорит, а ты продолжай смотреть на змея. С ожиданием, не отводя взор, не паникуя. Потому что те, кто начинает паниковать и начинают то смотреть то на змея на шест, то под ноги, они не фокусируются, они умирают. Вы понимаете? А тебе нужно с ожиданием смотреть, и пока ты чувствуешь, как эта смерть, запах смерти начинает доходить до твоего разума, до твоего сердца, и сердце начинает биться все медленнее, и ты думаешь, все, я теряю силы, но ты продолжаешь смотреть, вдруг что-то начинает происходить, и начинается обратный отсчет. Яд нейтрализуется, пока ты смотришь на шест. Вокруг хаос, паника. Не все могут смотреть с ожиданием, фокусируясь на это знамя. Вы понимаете? Это очень важный аспект, потому что Евреям 11:1, вы понимаете, что вера Божья включает в себя ожидание. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в том, чего ты еще не видишь. Вера же есть осуществление того, что ты ожидаешь. Вы понимаете? И ожидание включает в себя терпение и даже долготерпение. Евреям 6:12. Евреям 6:12. Евреям 6:12. Открыли? «Дабы вы не обленились, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обещание». И 15 стих написано, «Так и Авраам, долготерпев, получил обещанное». Сколько терпел Авраам? 25 лет терпел. У него были моменты, когда он сводил свой взгляд с обетования. Я думаю, если бы он не сводил свой взгляд с обетования, он бы получил раньше свой ответ. Вы понимаете, да? Если бы у него не были там с Агарью какие-то мысли, то другое, третье, четвертое. Это процесс, когда Авраам получил обетование, получил только слово, а исполнение обетования – это был совсем другой Авраам. Вы понимаете? Это был совсем другой Авраам, это совсем другая личность была, целостная личность. Что такое ожидание? Ожидание – это момент времени, в котором ответ из невидимого мира приходит и проявляется в видимом мире. Я еще раз повторю. Ожидание – это момент времени, в котором ответ из невидимого мира приходит и проявляется в видимом мире. Ожидание также означает быть сфокусированным на том, чего ты ожидаешь. То есть держать это в фокусе, в поле зрения, не переключаться и не отвлекаться ни на что. Евангелие Иоанна, 3 глава, 14-15 стих.
Иисус Христос говорит как прообраз, пророческий образ. Он говорит о себе. И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. То есть Христос стал этим змеем в Новом Завете, распятым на кресте. Что бы ни происходило в твоей и моей жизни, если болезнь поразила, если дьявол атакует, куда надо смотреть? На крест, на Христа распятого. На Христа распятого. Вера – это фокус на одном – на Божьем обетовании, на Божьем откровении, на слово Рема, который Бог сказал тебе. Вы понимаете? Продолжай смотреть. Вокруг могут происходить разные вещи. Люди могут говорить разные вещи. Твое тело может говорить и сигнализировать разные моменты. Но если ты получил слово от Бога, продолжай смотреть и фокусироваться на этом слове.